Киберкобра на связи. Если ты, молодой поц, хочешь получать деньги из CPA-сетей, но не знаешь, где взять трафик, тогда кликай по ссылке в описании. Киберкобра научит тебя выжимать трафик из Инстаграма и сливать на CPA-сети, и ты станешь богат, мой друг. Меньше, да, по-моему? Я вот чихаю, и хрен с ним. Чихаю и чихаю. Блин, сейчас опять чихну. Наташку пока покажу. Сейчас чихну. Не чихай, пожалуйста. Я не чихаю. Чихай в форточку. Всем привет! Катя, это ты что ли? Или мне... Кать, ты где? Катюха! Катя! Катю, поехали Ты где? Ты где? Поехали с нами в Лукин! Катюш, мы Катя, Лукин мы едем! Лукин, Ром, съедем! Как корпоратив? Короче, уезжай нахер! Поехали с нами! Я еду к Куда? Значит, ты двух девочек променяла на одного мальчика? Мы две девочки! Ну-ка, быстренько езжай к нам! Катюх, ты Катя, чё? у нас Лукин Румс, ты чё? Катюша, ну ты чё? Ты вообще-то говорила, Ой, к девочке поедешь. Сейчас она едет к мальчику. Моей девчонке. Ой, всё, надо сказать. Катюш! Давай, раз, два, три. Ой, все! Она трахается. Можно не читать. Я же не виноват, люди такой пишет. Ахахахаха, Катюш. Кать, Чё? Давай сначала к нам, потом к мальчику сначала поедешь. к нам, потом к мальчику, да. Все, надо ей звонить. Да, сейчас